Всем привет и добро пожаловать на продолжение урока по текстурированию в интерьерном скетчинге. Сегодня мы доразберем еще 4 текстурки, 4 куба. И давайте начнем, например, с материала дерева. Итак, для дерева вы можете подобрать из своих маркеров какой-то теплый оттенок. Да, например, у меня это будет дуб или беленый клен, ну что-то такое не самое темное, и мы прокрываем. Как видите, сейчас я прокрыла весь кубик. Теперь я хочу чуть усилить эффекты света и тени. Да, прохожусь опять такими подложками, штриховкой, чуть усиливаю тень. И вы видите, что тот самый серый цвет, который мы накладывали в тень с самого начала, как он здорово смешался с цветом дерева и как он там естественно сидит. Да? То есть тень принадлежит действительно предмету, она не выбивается из общей картины. И в этом уроке, что самое главное я вам хочу дать, это основные принципы и приемы изображения текстур. Да? То есть особых канонов в скетчинге нет. Вы на полную катушку можете включать свою собственную фантазию. Самое главное вам проанализировать материал, посмотреть внимательно, какая у него текстура, где у него может быть какие-то трещинки, да, если это материал дерева, оно вот высохшее, именно трещинки я сейчас и пытаюсь передать. Если это дерево, внимательно посмотреть на его годовые кольца, да, то есть ничего страшного в том, чтобы их рисовать, нет, да, это просто такие прерывистые линии, неровные обязательно, потому что дерево такой природный материал, он как раз характеризуется тем, что текстура всегда разная, вы не встретите ни одной одинаковой деревяшки, да, так скажем, ни одной одинаковой паркетины. То есть если у вас дома паркет из натурального дерева, вот прямо подойдите сейчас к нему, лягте на пол и рассмотрите то, что все деревяшки, все дощечки разные, и в этом вот огромное такое многообразие природы, да, что постоянно новые формы придумываются. И все, что вам нужно сделать, это включить вашу фантазию. То есть, понимаете, никаких рамок у вас нету в скетчинге. Вы сами можете придумать, как изобразить текстуру дерева своими собственными маркерами, да, в своей собственной технике, потому что как раз вот мастера и художники в скетчинге, самые-самые такие известные, они популярны тем, что они часто свою какую-то технику придумывают и делятся ей с окружающими. И опять же, от разных пород дерева будет зависеть результат, да, например, если это какое-то сухое потрескавшееся дерево, это одна история, да, вот с какими-то, сейчас я пытаюсь изобразить такие сучки, которые у нас бывают на дереве, да, такие следы от сучков. Если вы изображаете породу дерева, например, зебрана, это, конечно, совсем другая история, да, или орех. То есть все, что вам нужно сделать, это внимательно посмотреть, тренировать свою наблюдательность, фантазию, рамок никаких нет, открывайте свои способы, анализируйте природу материалов, да, то есть вам нужно вникнуть в самую такую суть предмета. И как вы видите, сейчас у дерева я делаю довольно такие острые углы, потому что деревянный куб можно обработать очень-очень четко машинным способом. И вы видите, что я именно прям подчеркиваю уголочки, да, я сначала прошлась по всем ребрам и теперь подчеркиваю углы. Опять же, если мы хотим больше выразительности, мы можем обвести наш кубик по силуэту, да, вот как бетон. Также, чтобы вытянуть вот этот вот угол, да, он ближе всего к нам у куба, я его начинаю набирать в тоне, да, я начинаю с ним больше работать, я чуть даже подчеркну вот ту текстуру дерева, которая на первом плане, покажу ее более наглядно, отчетливо.
предположим, вы хотите какую-то дизайнерскую такую версию сделать и сделать жирную обводку. Вот можете брать широкий маркер и, не боясь, обводить. Вы видите, насколько выразительно сразу начинает работать текстура, да, то есть вот эту толщину, с ней можно играть, придумывайте все, что угодно. Так, и потом какие-то детальки, моменты вы можете подчеркнуть белым карандашиком. У меня это белый пастельный карандаш, швейцарский карандаш, собственно, он называется, пастельный карандаш. И чуть-чуть пройтись, добавить контраста. Особенно вы видите, что на вот эту переднюю грань я добавляю, да, на переднее ребро. Хочу добавить больше яркости. Снова, все зависит от вашей породы дерева. Если это какое-то дерево пролаченное, да, на нем уже есть слой лака, конечно, оно блестеть будет гораздо больше. То есть вы можете добавлять какие-то эффекты бликов. Если вы случайно переборщили, да, и чувствуете, что где-то перетемнили, белым пастельным карандашом очень-очень легко делать такую небольшую растушевку, да. Вот, например, мы помним, что у нас весь свет на каждый кубик шел сверху слева, поэтому вот я, например, хочу чуть-чуть подвысветлить верхнюю плоскость моего куба. Так что экспериментируйте, играйте с кубиком деревянным на этом все, да. Вот смотрите, например, предыдущий куб у меня совершенно по-другому получился, да, я взяла чуть другой цвет, иначе немного накладывала текстуру, другая обводка, и вы видите, что совсем иная история. Сейчас чуть приближу вам. И теперь давайте перейдем уже к следующему материалу. Пусть это будет кирпич, кирпичный наш кубик. И прокрасим цветом кирпича. Вот я выбрала такой выразительный очень цвет. Яркий. Я прокрашиваю все. Можно жалом кисточкой крыть, можно широким жалом прокрывать. Опять же, я люблю вот такую дизайнерскую штриховку, вертикальную. Вы можете также по форме поштриховать. Да, то есть мы помним, что штрихуем вот в направлении точек схода. В точку А1, в точку А2 пошло у нас. Не пугайтесь, не бойтесь, если что-то вылезает за края. Скетчинг вообще любит такую энергетику, нахальство небольшое. Поэтому главное, раскрепостите руку, да, не будьте такими аккуратистами слишком уж. И вовсю используйте динамичную штриховку. Да, то есть вот мы прокрыли основной цвет кирпичный, очень-очень выразительный. И теперь я в карандаше намечу, например, тут 4 слоя у меня будет кладки. Я намечаю в карандаше. Опять же, держим в голове то, что они у нас все уходят в точки А2 и А1. И затем вот она типичная такая кладочка, да, шашечная. 1 через 1. Так. Вот такое домино. Друг за дружкой они идут. Вот они, наши кирпичики. Да, ну вот примерно такой вид. И когда мы разобрали эти кирпичи, мы помним, что свет у нас все еще сверху, слева, и начинаем прокладывать тени. Да, то есть вы видите, что из-за того, что маркеры накладываются сами на себя, можно очень красивые эффекты с тенями давать сразу, они придают объем нашим кирпичикам. И быстро намечаем. Опять же, да, я не буду тратить очень-очень много времени на проработку каждой текстуры. Самое важное мне передать вам основную идею, как работать с текстурами в скетчинге, в интерьерном. Совершенно ничего сложного нету.
Затем я начинаю добавлять, например, какие-то новые оттенки, потому что кирпич — это обожженная глина, и опять же у кирпичиков бывают разные оттенки. Например, вот эти вот более такие оранжевые я хочу, чтобы были. Также не забываем про тень, чтобы добавить сюда вот эту красоту и многообразие оттенков. Какие-то вы можете более серыми, например, прокрыть, да, то есть чуть-чуть добавлять вот этих оттенков, например, даже на оранжевый можно наложить тон. И затем можете черным линером чуть подчеркнуть границы. Да, опять же, кирпич, когда его накладывают, бывает, что слой вот этого связующего вещества между кирпичами, он может быть потолще, потоньше. Бывает кладка более такая плотненькая друг к дружке. И в зависимости от того, какая у вас история, например, у вас в интерьере в стиле лофт, стена из кирпича, и, например, они все плотненько положены друг к дружке, да, поэтому я делаю небольшую вот эту вот стяжку, небольшой шов. И опять же вы видите, что я усиливаю угол, который смотрит на меня. Я хочу его вытянуть, сделать более объемным, чтобы кубик был такой 3D у меня крутящийся. И затем вы можете добавить еще каких-то эффектов, да, потому что иногда кирпичи бывают такие немножко щербатые, с кусочками песка, со сколами иногда они бывают. То есть, опять же, материал очень интересный, поразглядывайте его. И добавить немного эффекта света. Под конец, да, мы будем вот эту верхнюю грань чуть высветлять. Можете растушевывать. И таким образом вот у нас получается эффект текстуры кирпича. Да, вот в тень я особо даже не захожу, потому что там уже свет не будет работать так сильно, так эффектно. И снова можете обвести всю нашу историю по силуэту. Опять же, из-за того, что у кирпичей здесь есть стяжечка, между ними, да, вот это не будет сплошная ровная прямая линия, обязательно сюда заходите цветом, чтобы получился эффект вот такой вот ребристости, да. Сейчас я его чуть приближу. А я имею в виду вот эти вот заходы между кирпичинками. И едем дальше. Материал металл. Металл — это такой очень-очень четкий у нас материал, в нем линии все должны быть очень четкие, уверенные, резкие, да, например, это какой-то глянцевый металл. И проходимся широким жалом. Первый слой наносим, да. Опять же, если вы понаблюдаете металл как материал, вы увидите, что он очень резко работает в светах и очень резко работает в тенях, да, то есть очень контрастные тени и очень такие темные тени и очень белые цвета могут быть, прям практически действительно белого абсолютно цвета. И начинаем широким жалом такие ровные резкие линии проводить. Да, если в нашем случае это глянцевый металл. Потом может быть какой-то небольшой эффект отражения. Возможно, этот металл отражает какой-то интерьер. И там теплые оттенки есть у нас. Да, то есть вот такая основная идея. Можете даже добавить немного эффекта отражения этого металла, продлить. То есть вы видите, очень-очень это все быстро. И потом добавить резких наших ребер. Или также можно металл
обвести по силуэту очень-очень такими резкими, четкими линиями. Если вы начинающий, можете попробовать по линейке, но вообще стремитесь к тому, чтобы отказываться от линеек, от стирательных резинок, чтобы рисовать это все от руки. Да, то есть вот такой вариант металла и вот такой. Этот, как вы видите, такой более медного оттенка, чуть более теплый. И последний материал — это кожа у нас. Так, кожа, например, она будет, я смешаю несколько цветов, опять же прокрываю весь кубик. И хочу, например, чтобы у моей кожи был какой-то интересный оттенок. Я смешаю несколько цветов. Вы видите, как здорово накладываются они. Обязательно давать цветам просохнуть. Например, я хочу сделать чуть более ярким этот цвет. И можете с самого начала уже закруглять углы, потому что кожа натягивается на какую-то форму. И, конечно же, углы будут более мягкими. Да, вот изначально сразу вам покажу этот эффект. Более мягкие, потому что иначе будет ощущение какое-то неправдоподобное. Да? То есть вот самые-самые базовые вещи нужно их отображать с самого начала. И также у кожи, особенно если это какая-то кожа там старинного дивана, у нее очень интересная текстура, она неоднородная, поэтому мы накладываем широким жалом или жалом кисточкой штрихи. Опять же, я хочу, чтобы вот этот уголочек у меня работал более контрастно, чтобы получился объем у предмета. И также у кожи, обратите внимание, нету вот прям очень-очень резких, да, как у металла или как у дерева, граней. Поэтому я даже по границе кожи проштрихую еще один слой. Также можете смешать сейчас каким-нибудь цветом. То есть тут у меня такая необычная какая-то оранжевая кожа получилась. Предположим, что может какая-то крашеная кожа для сумок или еще для чего-нибудь. Ну, в общем, самое важное, чтобы вы поняли идею, да. Я буду очень рада, если у вас получится еще более красиво и аккуратно, чем у меня, да. Если вы потратите больше времени, наверняка у вас получится прям действительно такая правдоподобная картинка. Как проверить, хорошо вы нарисовали правдоподобно или нет? Просто покажите кому-то из своих друзей, знакомых, может быть, членам семьи, и спросите, вот как вы считаете, там, дорогой Петр, например, что это, Петя, что это за материал такой? И если Петя вам скажет, что да, это кожа, это металл, то можете в воздух чепчики бросать, радоваться и понимать, что у вас большое будущее в плане скетчинга. Так, и чуть-чуть добавим света, да, каких-то таких трещинок, особенно если старая кожа, уже она подсохшая, поэтому посмотрите в интернете, просто вам нужно найти картинки и проанализировать материал. Вот здесь я сразу обязательно закруглю все уголочки. Закругляем уголочки, и получается вот такой у нас кубик кожи. Да? На этом урок уже заканчивается. Я надеюсь, что вы вынесли очень много интересного для себя. Давайте я вам поближе покажу каждый из материалов. Желаю вам, как всегда, творческих успехов, новых открытий, интересных проектов. И до новых встреч. Пока-пока.